Прибыли уже. Проходят туда, они имеют отношения к принятию всех законов. Пусть видят, почему народ здесь стоит. Пусть идут через строй.

Нашем... ...нации. Смерть города! Не проголосовали за то, чтобы признать ЛНР и ДНР террористическими организациями. Следовательно, отсюда вывод, что они зрадники. Их надо убрать из Верховной Рады. Люстрацию им всем. Зачем сюда, в наш город лезет этот ДНР? Зачем? Они что, уже навели порядок в Донецке, в Луганске, там что, пенсии выплачивают, зарплаты. Пенсионеры едут в Мариуполе и говорят: молите Бога, чтобы они к вам не пришли сюда. Что у нас там творится? Нищета, за этими пайками стоят на морозе, сутками, и они хотят сейчас еще в Мариуполь это принести. Куда наши дальше пенсионеры поедут? Куда?